Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить замечательные, очень эффектные пирожные из нашего детства. У нас они назывались по-простому – слоеные заварные пирожные с ванильным кремом. Но они выглядят так красиво, получаются такими легкими, воздушными, как облачко. И поэтому я дала им и такое название «ванильные облака». В этом рецепте используется два вида теста – слоеное, заварное и вкуснейший ванильный крем. Пирожные необычайно вкусные. Рекомендую их приготовить и попробовать. Для приготовления крема мне понадобится молоко вливаю в сотейник, и его надо довести почти до кипения. В миску всыпаю сахар, крахмал, перемешиваю. Также добавляю соль, добавляю яйца. Хорошо все перемешиваю до однородности, чтобы не было комочков. Молоко почти закипело. И часть горячего молока вливаю в сахарно-яичную смесь. Интенсивно перемешиваю. Оставшееся молоко возвращаю на плиту. И вливаю сюда полученную смесь, все время помешивая. И теперь варим заварной крем до того момента, как он загустеет и закипит, все время помешивая, чтобы крем не подгорел. Крем уже загустел, пошли пузыри, посмотрите. Крем снимаю с плиты. Продолжаю размешивать в кастрюле, так как она горячая. Посмотрите, какой получился крем. Очень гладкий, шелковистый, без единого комочка. Добавляю 2 чайные ложки экстракта ванили. Конечно, вместо экстракта ванили можно использовать ванильный сахар. Перемешиваю. Переливаю в миску. Закрываю миску пищевой пленкой, причем пленку опускаю прямо в контакт с кремом, чтобы не образовывалась корочка. Оставляю его до полного остывания. Для приготовления заварного теста мне понадобится в сотейник вливаю воду, добавляю сливочное масло и соль. Эту смесь надо довести до кипения. На самом деле в приготовлении заварного теста нет ничего сложного. Надо просто соблюдать некоторые правила. Муку надо заранее просеять. И всыпаем просеянную муку в закипевшую смесь. И сразу очень интенсивно лопаткой завариваем тесто. Тесто должно собраться в один единый ком, стать таким гладким, однородным. И на дне кастрюли образуется легкий налет. Обязательно хорошо все перемешиваем. Посмотрите, буквально за 1 минуту вся мука заварилась. Тесто стало вот таким гладким, собралось в один ком, и на дне кастрюли образовался налет. Перекладываю тесто в миску. Немного его вот так раскрою, чтобы выходил лишний пар. Сейчас прямо в горячее тесто я буду добавлять по 1 яйца и хорошо вымешивать. Раньше я всегда замешивала тесто лопаткой. Я очень люблю это делать именно вручную, чтобы видеть консистенцию теста. Но многие из вас спрашивали, можно ли это сделать миксером. Отправляю первое яйцо в тесто и хорошо перемешиваю. Только после того, как хорошо вмешали первое яйцо, добавляем следующее. Я хорошо вмешала 3 яйца. 4-е я буду добавлять постепенно. Я его разболтаю вилкой. Очень важно, чтобы яиц не получилось слишком много, чтобы тесто не получилось жидким. Я добавляю примерно половину яйца и хорошо перемешиваю. И сейчас я проверю консистенцию теста. Оно должно лениво стекать с лопатки и образовывать язычок. Вот такой. Тесто получилось как раз идеальным. У меня ушло в него 3,5 яйца.
Заварное тесто для удобства я переложила в кондитерский мешок. Но можно также его выкладывать сверху на слоеное тесто и ложкой. Для моего рецепта я буду использовать покупное слоеное дрожжевое тесто. У меня 2 куска, каждый по 250 граммов. Разворачиваю тесто. Оно у меня раскатано уже очень тонко, поэтому ничего больше дополнительно раскатывать я не буду. Если у вас тесто более толстыми пластами, тогда аккуратно его раскатайте в одну сторону, чтобы не повредить слои. До толщины примерно 2-3 мм. Тесто у меня квадратное, со стороной 30 см, и я разрежу его на небольшие квадраты со стороной 10 см. Переношу тесто на подготовленный противень, выстеленный пергаментной бумагой, на расстоянии друг от друга. И теперь из кондитерского мешка на каждый квадрат слоеного теста выдавливаю заварное. Как я уже сказала, можно использовать не только мешок, можно выложить тесто и ложкой. И теперь вот эти края теста я соединяю сверху. Духовка у меня уже разогрета до 220 градусов. Включен верх и низ. Я совсем слегка поджимаю тесто сверху. Тесто я смажу желтком и молоком и слегка промазываю. В принципе, если вы не хотите, можно это и не делать, а просто отправлять запекаться. Но мне кажется, так пирожные получаются более красивые, румяные. И отправляю выпекаться в хорошо разогретую до 220 градусов духовку сначала на 10 минут, затем снижаю температуру духовки до 180 градусов и выпекаю еще примерно 20-30 минут. Противень я ставлю на средний уровень, включен верх и низ духовки. Но, друзья, конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Первая партия моих пирожных испеклась. Посмотрите, какие они получились красивые, просто великолепные. Слоеное тесто вот так раскрылось, и внутри хорошо выросло заварное тесто. Все пирожное получается вот такое хрустящее. Сейчас я пирожные снимаю на решетку и оставляю остывать. Эти пирожные просто невесомые. Такие легенькие, воздушные. Сразу в пирожных я сделаю вот такие небольшие отверстия, чтобы выходил пар. И через эти отверстия я также буду наполнять их кремом. Эти пирожные абсолютно полые внутри. Я просто не хочу разрезать пирожное. Я потом разрежу его с кремом. И точно так же формую вторую партию пирожных из второго куска слоеного теста и оставшегося заварного. Не забудьте духовку снова включить на 220 градусов. Всего из этого количества ингредиентов у меня получается 18 таких крупных пирожных. Сливочное масло перекладываю в миску. Хорошо взобью масло примерно в течение 4-5 минут в пышную светлую массу. Также миксером немного перемешаю заварной крем, чтобы его легче было соединять с маслом. Понемногу соединяем заварной крем с маслом. Первую часть заварного крема добавляем совсем небольшую, чтобы сравнять температуру масла и крема. Крем стоял у меня в холодильнике, поэтому он чуть более холодный, чем масло. Если добавлять заварную основу в масло постепенно, крем никогда не расслоится. Таким образом, заварную основу я добавляю где-то в 4-5 приемов. И благодаря этому крем получится пышный, красивый и хорошо застынет в холодильнике. Сейчас добавляю всю оставшуюся заварную основу. Какой просто великолепный, красивый, вкусный крем получился. Крем я перекладываю в кондитерский мешок. Итак, у меня все готово. Пирожные остыли. Заполняю их кремом. Хорошо вдавливаю крем внутрь, чтобы заполнилось все пирожное внутри. Я нахожу те дырочки, которые я делала, чтобы вышел пар. И наполняю кремом. И теперь сверху пирожные мне осталось только присыпать сахарной пудрой. Они выглядят как ванильные облака. Очень красивые. Рекомендую их приготовить и попробовать. Я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, пишите ваши комментарии, делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. И, конечно, подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук Позитивная кухня, чтобы не пропустить новые интересные рецепты.